Привет, мои девочки! Я сегодня обращаюсь к девочкам, потому что сегодня видео с ванны и мой утренний уход. Конечно же, я приняла душ, помыла голову и хочу показать, чем я мажу свое лицо. Вот у меня такой крем. Вот такой вот. Это со слизью улитки. И вот я открываю и вот так выдавливаю. И вот таким образом наношу на лицо и на лоб и на все лицо. И по массажным линиям, многие девочки знают, здесь я делаю вот так. И знаете, я этим кремом мажу и вокруг глаз, и вообще все лицо. Вот таким образом. Вот так. Ну и, конечно, руки мажу. А руки я, пожалуй, помажу вот таким кремом Nivea. Он тоже может быть и для лица, но я вот в последнее время мажу им свои ручки вот таким образом. Вот. И, конечно, я вам не показала после душа. Я мажу все тело вот таким вот. Сейчас покажу. Вот таким. Это крем. Руки сейчас влажные. Вот такой вот кремчик. Видите, он вот такой вот, как болото. Но он очень хороший, питательный. То, что надо. Но очень эффективно это из верблюжьего молока. И это мы покупали в Египте. Вот, очень хорошо впитывается в тело. Вот. Ну, в общем, вот так. Так что утренний уход завершен. Сейчас возьму фен, посушу волосы. И все, готово. С добрым утром, просыпайтесь и давайте ухаживать за собой, за своим телом с утра, чтобы целый день чувствовать бодрость, настроение. И я вам этого желаю. Ну, а сейчас фен. Ну и почти завершено. И покажу, как все выглядит. В общем, как-то так. Утренний уход завершен. Вот так. А теперь можно переодеться и попить кофе после утреннего душа, утреннего ухода. Идемте на кухню. Ну, а сегодня у нас хоть и солнечно, но очень ветрено. Ветер очень сильный был всю ночь. И я уже выходила утром кормить моих питомцев и видела, что, знаете, резко стало осыпаться листья, стали осыпаться. И, конечно, сейчас я вам покажу. Посмотрите, от ветра сколько насыпалось листьев, и даже заметно как-то резко пожелтели листья. И даже вот на груши много таких, знаете, с розовым
оттенком уже листьев. Видите, вот как резко у нас по-осеннему становится. Вот стоило подуть холодному ветру, вот как сейчас, и все. И вот листья реагируют. Но розы, конечно, розы до морозов стоят, цветут и ни на что не реагируют. Вот такие вот красивые розочки. Но, конечно же, ветер привнес свои коррективы вот в сегодняшнюю погоду. Но солнышко, небо такое красивое, синее. И это радует. Так что и у нас наступает осень. Вот так, друзья. Чижик на солнышке греется. Не нравится ему ветер. Шторами так мотает ветруганище. Вот, видите. Ну, радует то, что солнышко. Нету слякоти. Но это дело времени. Качается. Да. Да, ветер дует. Да, Чижик? Ах, этот ветер, ага. А я сегодня готовлю капусту тушеную, будет с рисом. Рис уже отварила и в конце добавлю. Ну и, конечно, лучок с капустой жарится. Ну и, конечно же, я еще обычно добавляю морковь, помидорки. Но помидор у меня нет, поэтому будет просто капуста с рисом. Ну и лук, и морковки чуть-чуть натру. Так что вот такой сегодня у нас будет обед. Мясо у меня есть. В общем, вот так вот скромненько. А вот и Саша пришел. Привет, привет. Накупил кошечкам, собачкам пищи? Купил, отлично. Саша ездил по делам и для животных купил еду. Рассказывай, как там? Сильный ветер? Ветер сильный, людей меньше на улицах, потому что сдувает буквально. Да вообще, я вышла, и такие порывы, что вообще невозможно. Я вот, когда пошла туда на улицу покормить собак, так у меня волосы вот так вот ветер поднял. Как вообще невозможно? Я не знаю, как люди ходят по улице, когда волосы поднимаются в воздух. Ветруганище, ну, собаки да? не испугались тебя, когда волосы поднялись? Ну, они мне об этом не сказали, может быть, и испугались. Но так как они были голодные, они прекрасно все поели и даже не обратили внимания на мой внешний вид. Вот, ну хотя я сегодня привела себя в порядок. Ты не заметил, что я выгляжу лучше? Такой был сильный ветер, что продуло и глаза. И ты не заметил, да? Да, было не до того. Ветер надул глаза, и Саша не заметил, тяжелые. да, что я сегодня с утра вот такой вот уход сделала за своим лицом и за всем остальным. Вот так вот. Вот такие невнимательные мужчины, когда ветер надувает глаза. Ну хорошо, а я приготовила обед, тем не менее. И сейчас будем обедать. Вот так. Знаете, пока Саша там обедает в доме, не захотел он идти на улицу, потому что ветер, потому что пыль в тарелку надует. В общем, у него свои приколы. Ну, а я решила погрызть орешки. Сейчас, знаете, молодые орехи вот расколола, такие вкусные, аппетитные. Погрызу орешков, а обедать буду попозже. Но знаете, что хочу сказать? Вот здесь сидишь в беседке, как-то не дует, потому что со всех сторон как бы закрыто. Вот. Ну а там вот, когда выходишь за ворота, у нас там такая площадка, там вообще сдувает просто с ног. Вот не люблю я вот время, когда ветра, не люблю, когда
в лицо дмухает, когда раздувает волосы до невыносимости. Вот хуже всего не люблю, когда ветер. А у нас обычно ветра больше весной, но сейчас что-то ветер разыгрался. Так что вот такая вот сегодня погода у нас. Ну, а во второй половине дня спряталось солнце, появилась туча, небо стало серое-серое. В общем, похоже, осень вступает в свои права, несмотря ни на что.